Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник. Ми на каналі InvestHub, як завжди, розвиваємо інвестиційну тематику, вивчаємо нові можливості. Сьогодні в нас на каналі буде ролик з компанією, яка вже була нещодавно. Це Максим Каляда і його проект Definder, який займається токенізацією бізнесу та інвестиційних можливостей. Сьогодні день, коли токен його проекту. Ліститься на біржу і це відкриває нові інвестиційні можливості для інвесторів з невеликим порогом входу, а також відкриває йому інфраструктурні можливості для розвитку його проєкту. Про це ми сьогодні і поговоримо. Привіт, Макс! Справи чудово, новорічний настрій теж завжди з нами. Сподіваюся, в тебе також Так, абсолютно з Рождеством всіх служителів наступів. Так, друзі, з новорічними святами і з Різдвом. Отже, скажи, будь ласка, де ми можемо побачити токен? Як він був? Як відбувся його лістинг, і чи довольна ваша команда результатами? Токен у нас запустился на одной из самых быстро растущих бирж, которые сделали наши украинские партнеры Whitebit. Он запускается сегодня, торги будут доступны уже тогда, когда ваши слушатели будут слушать в открытом рынке. Мы очень довольны листингом. Листинг был сделан по выгодной цене, ожидаем рост. Закіми токена очень много заинтересованных лиц Амбасадорів. Очень много позитиву йдеться у нас з рынка. Поэтому очень позитивно настроены на будущее DeFinder. Поділусь, будь ласка, порадами як інвестору, який не пов'язаний з DeFinderom, проте... Підкуповує токени на сейлах, які спекулянти зацікавлені на цьому заробити. Попрацювати з вашим токеном і взагалі вдалий алгоритм для інвестора через таку можливість. Ну. Токены, как все знают, это очень быстро растущий, перспективный э, asset категория да? Очень многие люди зарабатывают какие-то космические деньги на токенах. Наш токен на данный момент э, выходит по довольно низкой цене, чтобы дать возможность первым людям зайти как можно активнее именно вот в этих низких ценах на тех объемах чтобы в перспективе токен мог расти. Как мы знаем, токены у большинства проектов они ничем не поддержаны. Наш токен, из-за того, что мы связаны с миром недвижимости и инвестиций, он непосредственно зависит от роста нашего портфолио недвижимости и от доходов, которые наше портфолио недвижимости будет наращивать. Также люди, которые входят по цене довольно низкой, у них будет шанс этот токен продать в любой момент, как акции Google, Apple, которые трейдятся на больших экшнджерах, как NASDAQ. Также люди могут продавать и покупать наш токен в реальном времени, что дает вот эту ликвидность, что не надо сидеть и ждать долгое время. В любой момент инвестора могут зайти и выйти из позиции. Чем uh... Это перспективно тем, что токен дает тебе не только возможность спекуляции. Но также мы даем возможность этот токен использовать как реальные акции компании. И владельцы токенов могут голосовать на нашей платформе, используя их токен. Тем самым мы даем возможность общаться и услышать голоса наших держателей акций. То есть, покупая Definder токен, вы не просто инвестируете в... А акцію на платформі. но також ви підтримуєте і включаєтесь у наш проєкт і в розвитку этого проєкту. Яка фактично застосованість цього токена? Для чого він, крім інвестицій в такий формат, де його можна буде приміняти в проєкті або через партнерів в широкому колі? Токен в самої платформі він циркулює як... Акции, как я повторюсь немножко, что значит акции? Акции, они э, ценятся по тому, сколько стоит компания. Э, каждый раз, когда мы делаем оценку компании наших доходов, расходов и э, финальной бухгалтерию, оценка компании будет выделяться э, бонусами, бонусами владельцам токена. Тем самым токен будет расти на рынке и, помимо этого, будут выдаваться бонусные доходы владельцам токена через саму платформу. На самой платформе есть специальная категория стейкинг, где люди могут видеть свои доходы в реальном времени с токена и также ставить их под процентную ставку на платформе. Помимо этого, есть голосование на платформе, как я уже упомянул. То самое голосование э, дает возможность владельцам токена голосовать за какие проекты они хотят ввести в нашу экосистему DeFinder, какие проекты им нравятся, какие проекты не нравятся, тем самым показывая... Свое, э, э, свой интерес и свою поддержку проектам, которые им ближе к душе по процентным ставкам. Когда наши владельцы токенов проголосовали позитивно за какой-либо проект, то проект заходит уже к нам на рынок, на рыночный, э, на рынок, и на этом рынке люди уже могут напрямую инвестировать в этот проект. І поділись, будь ласка, з змінами у інфраструктурі роботи самої платформи, яка, ймовірно, з введенням токену можливо покращилась чи якось видозмінилась. Сама платформа состоїть із двох трьох компонентів, которые очень легко всім понять. Первое це часть голосування. Мы это считаем как собрание всех наших акционеров. На этой части платформы люди заходят, за пару кликов могут выбрать те проекты, которые им нравятся, проголосовать за или проголосовать против. Эта часть важна, чтобы мы могли слышать наших людей э, в комьюнити, и мы могли вместе с ними развивать платформу. Второе – это часть именно рынка. Рынок – это где все те проекты, которые мы выбрали, проекты недвижимости, по машинам, по энергетике, по недвижимости, по любым активам, которые считаются реальные активы, будут выставляться непосредственно на рынок. И на рынке люди, опять же, могут выбрать любой проект, посмотреть всю информацию про этот проект, включая финансовые проекции, включая полный KYC на проект, всю информацию, которую другие наши конкуренты обычно не представляют. Мы это открыто показываем людям, изучив всю информацию, за пару кликов люди могут напрямую инвестировать и дать деньги в этот проект. И после чего помесячно деньги будут дальше распределяться и падать на кошельки наших инвесторов. Все максимально просто, легко и демократично. Стараемся делать так, чтобы люди не тратили чересчур много времени и могли зарабатывать на реальных проектах. Дякую тобі. Давай поспілкуємось про можливості для українських проєктів, які можуть взяти участь, бути виставлені на платформі і які можуть залучити капітал. Озвуч ці можливості. І якщо є приклади вже таких проєктів, бажано їх ще й прорекламувати в ході нашого ролику. Ну, як ти знаєш, як, мабуть, ваше. слушатели также услышали проектов хороших украинских на данный момент по определенным причинам не могут получить финансирование, чтобы развивать свой бизнес. Это хорошие проекты с хорошими бизнесменами, с хорошими людьми в этих проектах. Но из-за того, что банки европейские и также национальные не выдают хорошую систему кредитования, много интересных перспективных проектов идут без финансирования. Тем самым мы хотим сделать экосистему, которая не зависит от банков, которая может помогать хорошим проектам получать финансирование и развиваться. Мы постоянно ищем проекты хорошие как в Украине, так и за рубежом, которые готовы и заинтересованы получать финансирование, давать хорошие результаты и показывать, что они развиваются, и дальше брать еще больше кредитов, так чтобы была возможность как и у них расти так и у наших инвесторов вкладывать больше и больше средств в их развитие. То есть, зная вашу аудиторию прекрасную, если даже есть у вас какие-то интересные проекты, пожалуйста, пишите, показывайте, мы всегда рады общаться и слышать про интересные идеи, бизнес-решения и помогать бизнесам развиваться. Дуже багато є ідей токенізації нерухомості, яка по своїй природі через дохідність у оренді не може видавати цифри ну, більше, ніж, мабуть, 12-десь я чув про 15% річних. Оскільки наразі є на платформі інвестиційні пропозиції, які мають дохідність більше 20, навіть 30% річних, через літаєте ви співпрацю. Або з девелоперами, або з операторами нерухомості, які пропонують саме її придбання, або повний лот, або через якусь дольову участь, але дохідність яких буде меншою, ніж 15%. Коли ми говоримо за токенізацію, сама структура токенізації дуже дорога, у нас приходяться брати большие затраты на юристов, на бухгалтеров, чтобы они просчитывали, какая доходность у каждого из э, активов, которые были токенизированы. Тем самым это ненужные затраты помесячные и годовые. Когда мы говорим за токенизацию, процентная ставка намного ниже. Если мы смотрим на самый быстро растущий и э, безопасный рынок инвестиций, это рынок кредитования, это приватные кредиты, это фонды, хедж-фонды, и а, альтернативные инвестиционные фонды, которые выдают деньги под процентную ставку, под залог. Эти фонды делают процентные ставки годовые от 35%. Это когда занимаются инвестициями профессионалы. В одном из таких фондов я работал. И было интересно увидеть, насколько низкие риски они берут на себя. И насколько среднестатистический инвестор не в курсе, что кредиты бывают настолько с высокими процентными ставками. Единственное, что делают они, что не делает каждый инвестор, это они не рассматривают кредит как высокопроцентная и как инвестицию. Они э, рассматривают краткосрочные до 24 месяцев кредитные линии. Это кредитные линии на развитие, на закупку товара, на бридж-лоуны вот эта вот категория инвестиций, она сейчас только для очень эксклюзивного клуба. Мы хотим сделать, чтобы этот клуб не, стал, так, не был настолько эксклюзивным. И чтобы у инвестора с маленьким чеком и с средней доходностью также была возможность вкладываться в эти более э, безопасные и более интересные активы с высокой ставкой. В чем разница между большим кредитом и коротким? Короткий кредит это для бизнеса, у которого высокая маржинальность. И они не против в коротком сроке заплатить более высокую процентную ставку инвесторам ради того, чтобы у них бизнес вырос за этот короткий период. Тем самым, когда мы ищем такие интересные возможности, у нас на платформе есть инвестиции и от 20%, и 35%. Но также мы делаем фокус на хорошие бизнесы. То есть, когда мы разговариваем... С компаниями мы рады будем предложить им рыночную ставку 15, 12, 17 процентов, если это хороший бизнес. И мы видим хороший бизнес, мы видим хорошую процентную ставку, и мы пытаемся соединить эти две э, стороны монеты на нашей платформе инвесторов и бизнеса. Дякую, я нагадаю, що в описі під роликом варто ознайомитись із соціальними мережами та посиланням на платформу DeFinder. А також, якщо ви бачите наш ролик вперше, підпишіться на канал InvestHub. Щотижня виходять нові ролики з тої самої тематики, яка для вас, ймовірно, є цікавою, інтересною та е змушує вас е робити правильні дії у. Сфері інвестицій ми продовжуємо. Платформа покликана закрити потребу у інвесторів з невеликим порогом входу для їх осягання більш масштабних проєктів. Проте, чи варто користуватись платформою тим, хто має капітал, якийсь більш суттєвий, який може дозволяти собі придбання вже там цілого активу, тощо одним словом. Інвестор з можливістю інвестування в якийсь один напрям 50-100 тисяч доларів. Еквівалент. Чи є він вашим і що йому дасть платформа в плані зручності, профітності, безпеки? Одно, що ти правильно підметил, це і за регулятор із індустрії, яка зараз є, ті фонди, про які я раніше упоміну. они могут принимать деньги инвесторов, начиная от 100 тысяч долларов. То есть это есть эксклюзивность на вот эти интересные процентные ставки эти проекты. Это поддерживается тем, что инвестора должны считаться профессиональными инвесторами до тех пор, пока они могут получить возможность для таких процентных ставок. Это было сделано регуляторами и центральными банками для того, чтобы лимитировать возможности среднестатических инвесторов э, получать доступ к интересным и эксклюзивным таким возможностям. После того, как я это увидел изнутри, э, было понятно, что это не, про, не так тяжело открыть более для людей и дать эти возможности э, людям, которые не имеют 100 тысяч долларов лишних на счету, а дать возможность людям со 100 долларами также инвестировать, и дать это тысячам людей по 100 долларов инвестировать, чтобы получить те же самые 100 тысяч. Э, почему это так раньше не делалось? Потому что это эксклюзивный инвестиционный клуб э, богатых, очень богатых 1%. Э, Definder мы это как раз-то децентрализируем и открываем эти возможности для наших инвесторов. Это не значит, что мы э, фокусируемся и как-то отделяемся от больших инвесторов. Мы также работаем с ними, мы также работаем с фондами, мы также работаем с большими э, китами, как это называется. Но также мы хотим открывать дверь среднестатистическому инвестору и давать ему возможность инвестировать. Дякую. Ну і на останок. Звичайно, хочеться задати питання, що е, діяльність, яку ти ведеш і веде Defender, це е, де в чомусь є унікальна е, історія, яка вперше робить е, такі можливості, відкриває такі можливості, проходить такий шлях, токенізує свій бізнес і впроваджує це е, як нового учасника ринку. Але ймовірно, буде е, не зростати конкуренція. Буде з'являтись хтось, який буде мати, наприклад, якісь ексклюзивні інвестиційні можливості, і буде робити щось подібне для того, щоб таким чином залучати інвесторів. Як давай спрогнозуємо, як буде у майбутньому цей ринок існувати? Чи буде така сувора конкуренція між площадками з токенізованого залучення інвестицій? Здесь не зовсім чуть, чуть это можеш чуть-чуть. трохи. Чи буде така історія, як, наприклад, в українських банках, ось в нас от депозит під 13, а в нас під 12 но ще є бонус. А там ще є золота картка, а там в нас просто дуже прикольна там, на вітрині а, така новорічна композиція. Дід Мороз їздить на санях. Е, і хтось дійсно на ці всі елементи, які ніби здається, там тупими, не інвестиційними, Там інвестор їх взагалі не буде розглядати а хтось на них вони будуть впливати на продаж, як буде в ринку е, площадок. Які, в яких можна зайти від мінімальної суми, придбати собі якийсь об'єкт інвестування, отримувати дохідність, і можна буде придбати токен цього майданчика, який в перспективі за якогось якісного маркетингу буде зростати, тому що буде зростати бізнес-площадки. Да, точно єдине, що лімітує вот тут конкуренцію по ринку, це саме качество і структура платформ. не у всех есть понимание, как связать мир инвестиций и как связать технологии с этим миром. Из За это на самом деле не так много компетентных людей, которые знают и понимают оба мира. Мир технологий, он сам по себе непростой. Надо понимать, как структурируется вся система, а когда ее подвязываешь под финансовое, очень важно, чтобы была правильная математика, были правильные платежи, правильный комплайенс, очень много элементов, которые на самом деле очень простые. Те, выходцы из банков и из мира финансов, которых знаю я, они специалисты в своем деле. Они понимают, что такое инвестиции, и очень часто они выбирают инвестиции, которые подходят банкам. Но чтобы подвязать эти инвестиции под технологии и дать возможность людям инвестировать, таких людей немного. Но чем больше будет расти таких платформ, я на самом деле надеюсь, что таких платформ будет больше, тем больше люди будут комфортнее и активнее инвестировать через платформы, а не через банки, тем самым помогая расти бизнес и уходя от той структуры, которая у нас была на протяжении 30 последних лет, которая уже третий кризис нам сделала. И я считаю, что если демократично подходить к вопросу инвестиций, это может даже дать больше возможностей для... бізнесів і для середньостатистичного інвестора. Я нагадаю нашим глядачам, що е, можливість є, майданчик існує, і, е, мабуть, ринок буде. Динамічно розвиватися якраз у найближчі часи, але є дефіцит, як завжди, класних проєктів з адекватними фаундерами та командами, з можливістю забезпечення, з можливістю аудиту їхньої діяльності. Тому, коли ви бачите цей ролик і у вас є необхідні залучення капіталу, звертайтесь до Максима, до його бізнесу Defender і він допоможе вам залучати капітал. Ймовірно, це. Допоможе розвиватись вашому бізнесу динамічніше, тобто звертаємось до всіх, хто залучає капітал у бізнес. Ми вас шукаємо. Ми шукаємо якісні проекти. Нам вони потрібні для того, щоб дати асортимент можливостей для інвесторів. Я розумію, що це в точку. І розрібний інвестор, який розуміє ризики і який ставиться з прихильністю до можливостей блокчейну, звичайно буде доречно роздивитись. Можливості інвестиційні у на площаці Definder. Я дуже дякую, Максим. Тобі за спілкування. Ми отримали сьогодні е, теж нові елементи, у які увійшли у твій бізнес, якими можна скористатися. Я особливо, особисто буду е, чекати е, цього лістингу токену і в соцмережах обов'язково опублікую які. Показники і придбаю, ймовірно, щоб підтримати проект, тому що бажаю тобі і йому успіху, бо він розвиває наш ринок. А учасникам вже побажання сказані: залучайте кошти через Definder і невеликі суми для того, щоб переконати дієвості таких інвестицій, спробуйте інвестувати. Далі все стане зрозумілим, і якщо ринок буде розвиватись таким шляхом, я гадаю, нам буде набагато легше розміщати свій капітал без додаткової бюрократії і безпекових питань. Дякую, Макс, тобі. І е, колегам твоїм по площадці ви робите гарні речі і досить динамічно. Я сподіваюся, що найближчий час е, аптейти і е, будуть е, варіанти, е, якими буде варто поділити з нами, які е, допоможуть прискорити ваш бізнес. І Бажаю, щоб е, план зростання ціни перспективи зростання ціни вашого токену справдились як е, всі, мабуть, загадані бажання у такі е, сакральні і символічні різдвяно-новорічні свята. Дякую большое, Олесь. І ще раз всіх з Родіством. Всіх рад з тобою пообщаться. Надеюсь, що не последний раз з тобою і всім привітки з інвесткам. Дякую, добро. Дякую, Макс. Дякую вашому проекту.